Всем привет! Меня зовут Илья, и я сейчас покажу вам конструктор Брик. Дом загородный. Вот такая коробка. Вот, она вот тут вот так вот открывается. Здесь были детальки. А здесь человечки. Вот. Функции. Э, здесь есть три, три девушки и два мужчины. Только правда, у мужчин одинаковые бошки. И у девочек, кстати, тоже. Вот такой дом. Тут они держат конюшню. Второй этаж как просто танцевать. Вон, как... И за столиком сидеть. Вот такая лестница на второй этаж. Сбоку у нас что? Сбоку ничего. Вот сзади. Вот все, что можно построить. Ну ладно, перейдем к самому дому. Вы не удивляйтесь, я тут снимаю фи фильм, мультик, фильм. Вот. Вот он сам дом. Вот конюшня. Вот видите? Вот мне понравилась очень вот эта маленькая пони. Вот. Ну черная лошадь обычная. Вот э, там как бы два седла и две каски. Тут вот, как, сказать, как он называется, не помню. Ну, в общем, лежак. Тут зонтик и чашка. Тут на коробке вон... Сейчас вам покажу спала мама. Ну так я. Наверное, вот. вот. Дальше вот этот паренек в майке. Вон девушка. Она пьет из бокала. И вон официант. девушка. А вот официант. Вот. Да, не удивляйтесь, я ему поменял лицо, потому что два одинаковых лица. Вот еще сама мама. Вот. Такое лицо у нее. Бусы. Она у меня сейчас на съемках. Это дом мэра моего города. Потом вам когда-то его покажу. Волосы такие. Ну, и мужику тоже могут, могут подойти. Ну и вот я вам так покажу еще одна девушка. Она у меня сидит. Вот как раз коле... ну, не колесница, горета, так скажем. Флажок я сам прицепил. Вот. Ну что ж, перейдем к дому. К самому дому. Вот. Спереди вы увидели его. Посмотрим сзади Вот, тадам, вот такой вот дом сзади. Здесь листья. Но не удивляйтесь, почему они без цветов. Я их сняла. Они вечно то упадут, то еще что-то. Начнем вот. Заходим. Вот двери открываются. И видим вот такую картину. То ли это тумбочка, то ли что. Вот стоит мини-кулер и чашка. Тут какая-то плита. Вот я хотел ее, конечно, вот такими вот штучками. Но я так этим не занимался. Мне его недавно мама. Купила. Лампа, вот она лампа. Вот, типа такая плита. Вот что мне очень понравилось, что тут. Видно, нет. Вон есть вход в другую комнату. Вот, он, открываются двери. Вот. В другой комнате у нас стоит стол. Это кухня, видимо. Спрайт какой-то. И вон фрукты на тарелке. И овощи. Стул себе, обычно. И вот это вот я еще сделал плазменный телевизор. Вот он такой. Вот его вот сюда вот так ставишь. Он крутит. Он крутится себе. Надо так повернуть. Надо так. Вот у меня он вот так стоит. Он кушает и смотрит себе телевизор. Второй этаж просто, ничего нету. только вон крутится столик. вот такой дом. Очень классный. Э -э ну, сам как бы дом держится, хорошо все скрепляется. Кстати, хочу заметить, ни одной лишней детальки, и всех деталек хватило. Вот банан я добавил. А, мэра я должен вот мой, вот он. Если вы заметили, то мэр с такими же усами. Да, я думал поменять лицо мэру своему, дать ему какое-то другое лицо. Но пока не нашел нормальных. Вот такой мэр в синем костюмчике хороший волос с волосами там чемоданчик но в э, первой серии его не будет это я снимаю вот только первую серию полицейские преступник один преступник два преступник три вот такой мэр ну все, с вами был Илья, и до скорых встреч. Пока.